Ребята, всем привет. Слава ЗСУ. Пишут мне многие тоже. Давайте сделаем репост этого видео. Короче, наши власти, командиры, ну, военные знают. Не знаю, какие э, нормальные пацаны меня поддержат, военные заслужники. А которые же полезут Меня не поддержат и будут писать, короче, разную чушь. Командиры не разрешают э, е, забирать своих побратимов 200-х чтобы на них короче зарабатывать бабки, которые, ну, пишуте по бесу, тоже также многие зарабатывают бабки на тех, которые без вести пропавшие. Это, во-первых, во-вторых, э, е, по поводу тех, которые э, е, остались без руки, без ноги, короче, которые тяжелые, 300 э, -е, е, власти. Ну, за кого они воевали? Вы, вы тупо их оставили, тупо вообще. Ну, они как попрошайки. Ну, что вы ну, делаете с людьми, короче? Ну, и вы думаете, после того, как э, десятки тысяч раненых без ноги, без руки, короче, они обращаются к людям. Э, ну, они обращаются к властям, но вы их не слышите. Ну, как вы думаете, многие захотят воевать после того, как э, вы видите, что вы... Не заботитесь о своих людях, ну, о своих солдатах. Я не знаю, что вам еще говорить. Короче, ребята, максимальный репост, пожалуйста. Есть командиры нормальные пацаны, толковые, а есть именно жабы, именно бди. Я не знаю, как. Как, ну, как еще к вам вам донести это. Так что. Слава ЗСУ. Слава нормальным командирам, нормальным пацанам. А все остальные чушпаны, вафляжую и тому подобное. Давайте обнялся.